Вас вітає в ефірі. Вісті тема дня. Для вас тоді працює Анна Черненко. Сьогодні тема у нас надзвичайно актуальна і глибока, ну принаймні, на мою думку. Ми будемо говорити про родину. Сформулювала тему. Ми так: родина це велике благо, і родина це велика робота. Саме для того, аби спробувати розібратись у тонкощах відносин, стосунків в родині, конфліктів. Ми запросили до нашої студії вже нашого постійного гостя. Це Віталій Дмитрович Фалій, старший пастор церкви. Благовість і доктор Богослівлі. Я вас вітаю. Вітаємо вас. І ось. Проблема родини. Ось, здавалось би, родина і проблеми взагалі мають бути не пов'язаними між собою. Слова мають просто бути в різних площинах, але а, саме проблеми і родину вивчають і психологи, і соціологи, і історики, і. Письменники, просто надзвичайно багато людей, багато галузей, які присвятили саме родині і проблемам в родині з роботу, безліч томів, трудів написано. Але все ж таки, ось скажіть, будь ласка, люди забувають, що духовність, мораль, моральність має бути покладена як перша цеглинка родини. Скажіть нам ось родина це дається людині, чи це напрацьовується людиною? Як розуміти взагалі, що таке родина для нас? дети — это благословение от Господа. И от начала Бог установил семью. И это Божие установление. И когда Христос ходил по земле, Он сказал такие слова. «Оставить человек отца и мать свою, прилепится к жене своей». Другими словами, Христос обратил внимание на то, что семья — это что-то особое, отдельное, и это большое поприще. Многие люди часто не понимают, особенно молодежь и молодое поколение, в котором мы сейчас живем, о том, что семья — это большое поприще, которое нужно пройти. Действительно, семье уделяют большое внимание, но забыли об одном, что нужно уделять не со стороны только психологии и других наук, а нужно возвратиться к Библии где сам Христос оставляет свое слово своим ученикам и говорит, если вы хотите, чтобы в семье был порядок и пришло благословение, и семьи были сильные, крепкие, дружные, они должны научиться оставить своих родителей и прилепиться друг к другу. Семья ⁇ это что-то, то, что установил сам Господь. Очень тяжело сегодня родителям уразуметь то, что семья — это что-то отдельное. Родителям часто не хочется это сделать. Им хочется руководить, особенно если они еще женят своих детей в 20 лет, а еще в 40 лет. Им кажется, что они дети. И родители продолжают заботиться о своих детях. Но Библия говорит, и Бог сказал, оставить человек отца и мать, прилепиться к жене своей. Семья — это отделение детей от родителей во всем. Я хочу сегодня обратиться к зрителям моих, которые видят меня, уважаемые бабушки, дедушки и родители. Хотите иметь счастливые семьи и вашу старость и жизнь счастливой? Сумейте отделить, это Бог сказал, отделиться, прилепятся и будут двое одна плоть. Сумейте друг другу подарить счастье вашим детям, а вы Отделите их от себя. Это сложно. Это тяжело. Ведь столько мы вложили туда труда и поприща, и сегодня отделить, и кто-то будет думать о наших детях, нам кажется, как мы думаем, так не получится ни у кого. Но Божье определение оставит. Отделите ваших детей от себя. Отлепите, оторвите. Это библейский принцип. Тобто виходить, що в кожній родині має бути зв'язок і він має будуватися саме на певному комплексі правил, так? Так. Так, а якщо ми будемо розбирати ось члени родини, чоловік і дружина, давайте почнемо з чоловіка. Як у народі кажуть, чоловік у нас глава родини, що йому належить? Це обов'язки, це правила. Ось поясніть нам, щоб можливо. Молодий наречений, так подивився і зрозумів, що десь в чомусь треба поступитися чи навпаки на чомусь настояти. Як має поводити себе в правильній головне щасливій родині чоловік? Сім'я це де є муж, жена і є діти. І біблія говорить, що у всіх є свої об'язаності в сім'ї. У мужа є об'язаності перед жіною, у жіни є зб'язаності перед мужем, у дітей є об'язаності перед батьками. как вовлечь это в сердце тех, которые рядом с нами, что у всех есть свои обязанности? Мы можем это сделать только через один метод. Этот метод — Слово Божие. Если мы читаем Слово Божие и вникаем в Него, и мы хотим, чтобы семья наша была счастливой, то мы должны вникнуть в закон Божий. Что там написано? И Библия говорит, что муж есть глава семьи. И он в ответе перед Богом за свои обязанности. Муж — это не тот человек, который только зарабатывает деньги. Муж — это устрояющий очаг семейной жизни. На муже лежит ответственность за жену, за детей, за уют и устройство. Он отвечает не только за то, что он приобретает деньги или зарабатывает деньги и принес их в дом. Он еще отвечает будет перед Богом за жену и своих детей. На его ответственности воспитать детей – это обязанности мужа, не жены, а мужа. А жена помогает мужу воспитывать. Но воспитывает не жена, а воспитывает муж. Воспитывает беседами, общениями, встречами. Жена, она устроительница дома, семейного тепла и счастья. Она всегда думает о том, как устроить дом и сделать его э, приятным, чтобы в доме была гармония теплоты и было счастье. Когда это происходит? Когда жена понимает, что не она в доме глава, а она понимает, что муж глава. Как только женщина поймет в своей жизни, что ее обязанность не руководить в доме, а почитать мужа, как сказано в Писании, что жена да боится мужа, здесь сказано следующее. Бояться это значит не страшиться его, а это почитать его с греческого перевода. Обратите внимание, Библия говорит, что Сара называла мужа своего господином. не по той причине, что она его боялась. Она его уважала. Она понимала, что Авраам есть глава семьи. А Сара, она рождала детей для Авраама. И Авраам воспитывал сыновей своих. Сегодня, когда мы говорим о семье, то жена, она устраняет семейный очаг. И она детей, как награду от Бога, ведет к мужу. А муж ведет детей к жене. Итак, дети – это нераздельная часть. Это то, что соединяет родителей. Это дети. Это поприще, которое родители должны нести вместе. Но обязанности муж не может быть домохозяйкой. Совсем недавно беседа с одной молодой парой, я увидел такую ситуацию. Когда я спросил у мужа, как ты обеспечиваешь дом, он говорит, у меня кормилица жена, а я, а я воспитываю ребенка, кушать готовлю. Я вам хочу сказать, эта семья закончит трагедией, свою судьбу, нарушение библейского принципа. Не нарушайте біблійський принцип, Пам'ятайте, нам муже це, виховання дітей, і то, що ми вложимо сім'ю, ми це будемо пожинати в нашій житті. У мене тоді уточнення зараз надзвичайно потужний ось рух, так називаємо це незалож... незалежністю, можливо, рівними правами. Так доводять, борються. Скажіть, будь ласка, це дійсно може викликати проблему, якщо вибудовувати ось відносини на рівновазі. Чи просто повага по, один до один-до одного, вон она проблему. Уважение и почтение – это библейский принцип, а обязанности это немножко другое. Да. Уважайте и любите это отношения, а обязанности это обязанности. Добре, якщо ми вже почали а, батьки і діти, то так само це вже з літератури, з історії, конфлікт поколінь. Розкажіть, будь ласка, як його уникнути? Є у вас порада? Можливо, так само до вас звертаються люди з досвіду, яких з власного досвіду, ви можете щось таке містке сказати нашому глядачу, щоб тісно бабуся зрозуміла, онука чи мама, дочку, чи сина? Ось як, як вирівняти цей місточок, вже такий перекинутий через покоління. Это самый сложный вопрос сегодня, над которым работают все, о котором переживают все. Но мостик есть один, и его обойти невозможно. Это закон Божий. Конфликты, они рождаются всегда между отношениями детей и родителей. Как правило, родители не понимают детей, дети не понимают родителей, родители не понимают своих родителей, и все не понимают друг друга, и всем кажется, все правы. Как же помочь друг другу? Библия говорит, любовь в семье – это отношения. Что такое любовь? Детей к родителям, родителям, детям, бабушкам. Что такое любовь в семье? Любовь долготерпит. Любовь не ищет своего. Любовь все покрывает. Любовь не завидует. Любовь не раздражается. Если вы хотите достичь успеха, ищите любви. А сила любви заложена в законе Божьем. Бог вам поможет. Ищите Божью любовь. Не человеческую, не плотскую, а в Божьей любви есть великая сила понимания, терпения друг к другу. Самая большая проблема – это нетерпение, раздражение. Нам так тяжело друг друга понять. А любовь, она все покрывает. Вот этот мост – это правильное отношение, а Бог помогает их выдержать. А все же таки у поколений, Кардинально разные интересы. возьмем, например, интернету, так не каждая бабушка опанує такую сложную систему, и онук. Просто на практике мы бачимо наскільки велика відстань і як и как ее подолати, саме у стосунках, у духовном плане. Мы можем это преодолеть беседами, встречами, общениями, но все же нужно понять одну простую истину: поколение от поколения разница. И мы должны научиться вмещать друг друга в поколение и во времени, в котором мы живем. Внуки наши, они не смогут понять старшее поколение. Старшее поколение не может понять внуков. Мои дорогие, понимание, терпение, разумение, оно приходит не от философии, не от науки. Оно приходит от Бога. И мы должны понять, когда мы ищем Бога в нашем доме, там приходит гармония. Гармония приходит в том, что Бог учит, чтобы мы научились смещать друг друга. Мы научились терпеть друг друга. Мы научились друг другу снисходить. И мы никак не можем без духовности достигнуть вот этого состояния отношений. Отношения строятся на законе Божьем. Але життя просто не може бути ідеальним, на жаль, і конфлікта не уникнути. Розкажіть, будь ласка, це питання надзвичайно велике, надзвичайно таке масштабне, але все ж таки, як молодій родині уникнути конфлікту? Як уникнути його вже подружжю, яке досить довго живе? Навіть, здається, знає один одного багато років, але все одно конфлікти виникають. Як же зберегти гармонію і щастя в родині? Ось знову ж таки, родина це робота. Что Всем хочется в одну минуту решить все вопросы. Стать богатыми, стать счастливыми, стать красивыми. И все быстро. И чтобы все было очень быстро. А чтобы вникнуть в проблемы, нужно строить отношения. И это не происходит в один момент. Чтобы избежать конфликтов это время сеяния, время посева, время труда время поприща. И знаете, каждый раз я своим детям говорю простую истину. Если вы не хотите в этот день конфликтов и хотите их избежать, просите у Господа терпения, смирения. Просите у Бога правильного отношения к людям. И Господь вам обязательно поможет. Я снова возвращаюсь к одному, что Бог дает силу тем, которые просят у Него помощи, и Он им помогает. И многие вопросы можно избежать. На це час. час. Ви почали про поради для власних дітей. Наскільки я знаю, у вас дійсно велика і міцна родина. Розкажіть, будь ласка, поді поділіться з глядачем своїм маленьким секретом, який може стати важливим і великим для харківських родин. Я виросла більшої сім'ї. Мої батьки виросли великій сім'ї. У мене є діти. І знаєте, я ур у моїх батьків один секрет. Секрет. в чем есть благословение, в чем есть вот эта гармония отношений. Моя бабушка умерла в 96 лет, тетя умерла в 110 лет, дядя умер в 100 лет. Я, будучи еще подростком, всегда спрашивал, а как вам удалось так прожить счастливо, дружно и прекрасно? Они мне всегда ответили простой вопрос. Все правильные семена в жизнь, они взойдут и все будет хорошо. Другими словами, когда начинается день, думай, что говоришь. Проси у Бога помощи, наблюдай за твоими устами и сердцем. И день пройдет прекрасным, и конфликт будет избежен. Прошу вас, молитесь Богу и просите помощи. Он вам обязательно поможет. А с чего нужно начать? Можливо, первый крок для того, чтобы стать трошечки разумнейшим в плане побудови родины своей. Можливо, перший первый крок, первый крок, куда звернутися, как зміцнити самого себе? Как помочь друг другу? Как помочь все избежать? Как помочь, чтобы все было хорошо? Что нам делать, чтобы все было прекрасно? Мы, родные, начните с самого простого. Купите Закон Божий. Начните читать его. Второе, начните просить у Бога мудрости лично для себя, не для кого-то, для себя. Как правильно вести, чтобы Бог вам давал мудрости? Я вам скажу, когда вы будете искать Бога, когда вы станете перед Богом, расскажете свои проблемы, Он обязательно вам поможет. Бог не человек, Он хочет помочь. Но все начинается с молитвы, веры, закона Божьего. Любіті Господа, я дякую вам, Віталію Дмитровичу. Насправді, тема надзвичайно актуальна, адже ми бачимо і статистику розлучень. Ми бачимо статистику навпаки, щасливо приємно, коли родини беруть дітей собі. Так здавалось би чужих, але вони стоять своїми. І я думаю, що наші глядачі почули головне, почули останні поради, що треба мудрим робити самого себе. І тоді родина буде щаслива. Щаслива, міцна і просто буде. Міцнішим, щасливішим все наше суспільство. Я ще раз дякую. Знову ж таки, кажу, тема актуальна, тема цікава. Приходьте до нас ще і сподіваюся від цього. І глядачам буде трошечки легше по життю і зрозуміліше, як поводитись. Я нагадую, у нас у гостях був Віталій Дмитрович Фалій, це старший пастор церкви Благовість, доктор Богослів'я. Ще раз подякуємо йому, до побачення, до побачення. До побачення.